الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. इन आयात का तर्जुमा यह है कि तू कह दे कि ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। तमाम गुनाहों को बख्श Хазур говорит, перевод этих аятов следующий. Скажи, о слуги мои, которые излишествовали против душ своих, не отчаивайтесь в милосердии Аллаха, поистину Аллах прощает все грехи. Поистину, Он и есть всепрощающий и милосердный. И обратитесь с покаянием ко владыке вашему и покоритесь ему, прежде чем придет к вам наказание, и потом не будет оказана вам помощи. Всевышний Аллах в разных аятах священного Корана, относящихся к разным темам, дал надежду разным своим слугам о том, что Он является прощающим и милосердным к своим слугам. В первом из аятов, который я прочитал, содержится прекрасная весть для каждого человека, который впитывает милосердие Всевышнего Аллаха и извлекает пользу из прощения и милосердия Всевышнего Аллаха. Для такого человека, боящегося наказания Всевышнего Аллаха за свои грехи, есть прекрасная весть. Всевышний Аллах как бы говорит: «О мои слуги, не отчаивайтесь в моем милосердии. Я всевластен и способен простить ваши грехи и укрыть вас покровом своего милосердия». Насколько прекрасна эта весть, увеличивающая надежды и прекращающая отчаяние. В этом послании людям говорится, что отчаяние является грехом. И эта весть может привести нас к тому, чтобы мы избавились от своих недостатков, и она может избавить нас от разочарований в нашей жизни. Потому что иногда отчаяние и разочарование становятся причиной совершения многих грехов, но отчаяние и разочарование отдаляется от того, что укрывается под сенью милосердия Всевышнего Аллаха. Эта весть указывает нам пути обретения любви Всевышнего Аллаха и следования Его повелениям, для того, чтобы мы обрели приближение ко Всевышнему Аллаху и получили благословение Его милосердия. Эта весть является освященным путем для всех заблудших. Эта весть является вестью жизни для всех духовно мертвых. Эта весть является радостной вестью свободы для тех, кто находится в лапах сатаны.
Он насколько дорог нам наш Бог, जो बार बार который смотрит на нас कमाने взором वालों को милосердия कहता है, и "वला изрекающий तयासु मिन верующим в रौहिल्लाह", Него, и не और अल्लाह ताला की отчаивайтесь в रहमत से милосердии उम्मीद Аллаха. मत हो। Поистину, ला никто не तयासु отчаивается в मिन милосердии रौहिल्लाह Аллаха, इल्लल कौमुल кроме людей काफिरून, неверующих. कि अल्लाह की रहमत से काफिरों के सिवा कोई ना उम्मीद नहीं होता। Так что если вы बस अगर ईमान претендуете का на दावा то, है что вы तो अल्लाह ताला веруете во की रहमत Всевышнего Аллаха, और बख्शिश की हर वक्त उम्मीद रखो। тогда навсегда और अपनी किसी сохраните в कमजोरी себе की वजह से надежду на милосердие बात и बातों में прощение मुब्तला हो गए, Всевышнего Аллаха. लेकिन भटके हुओं में तो नहीं हो, गुमराहों में Да, तो नहीं हो из-за некоторых своих कि अल्लाह человеческих ताला की रहमत слабостей से मायूस तो вы सिर्फ погрузились в некоторые भटके हुए लोग пороки, होते हैं। но вы все वो еще не लोग из हैं заблудших. जिनको खुदा ताला पर То есть यकीन вы नहीं है, не из тех, кто खुदा ताला की отчаивается в रहमानियत पर милосердии यकीन नहीं है। Всевышнего Аллаха, потому что они те люди, которые не верят в Бога ये и не убеждены в милосердии मायूसी Всевышнего Бога. भटके हुओं का शेवा है। अल्लाह ताला फरमाता है, वमन यक़नतु वमन Такое यक़नतु मिन отчаяние रहमति является образом रब्बिही жизни इल्ला заблудших людей. ज़ालिमून। Всевышний वमन Аллах изрекает, и यक़नतु кто मिन रहमति отчаивается в रब्बिही милости इल्ला владыки ज़ालिमून। своего, कроме और заблудших. गुमराहों के सिवा अपनी रब की रहमत से Так что कौन тех नाउमीद людей, होता है। которые волнуются и बस беспокоятся из-за यकीनन своего положения, безусловно, परेशान हाल не वाले может быть более успокоительной और вести अपनी для हालतों сердца, की वजह से чем это, बेचैन и लोगों के это लिए является проявлением इससे большого बढ़कर сострадания к ним Аллаха. हमदर्दी और तस्कीन कल्ब का और कोई पैगाम नहीं हो सकता। फिर हमारा खुदा हमारी तस्कीन के लिए हमें यह भी कहता है कि वो तुम्हारे बुरे अमाल की वजह से तुम्हें फौरी पकड़कर सजा नहीं देता, बल्कि बरब्बुकल गफूरो ज़ुर रहमा, और तुम्हारा खुदा बहुत ही बख्शने वाला, Затем बहुत наш रहम Бог करने वाला, для нашего успокоения говорит, क्योंकि что Он сразу не наказывает нас из-за अल्लाह наших ज़ुल रहम некоторых порочных дел, कि तुम्हारे а बदले более अपने आप पर того, हमारे Он लिए изрекает, रहमत को फर्ज कर Владыка दिया, Твой, всепрощающий, обладатель милосердия, बस तुम्हारे потому что Владыка जहाज ваш से किए गए подписал गुनाहों को самому себе милосердие. माफ करता है। बस अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो करो। Так अगर что Он इस्लाह может करते हैं простить вам грехи, उसकी совершенные रहमत вами पर по नजर होगी незнанию. Обратите же свое तो वो внимание к गफूर रहीम, своему исправлению. बहुत बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला। Если во время सिर्फ यही नहीं исправления себя вы будете कि सिर्फ वो надеяться на बख्शने Его वाला और रहम करने милосердие, वाला है, то Он, безусловно, बल्कि फरमाता является है всепрощающим, रहमती милосердным. वसीयत कुल्ल शै, И Он не только является всепрощающим, रहमती वसीयत милосердным, но и कुल्ल शै, более того, Он изрекает, और मेरी रहमत हर एक «Милость चीज моя पर объемлет всякую वाक़ई है। вещь». В этих словах речь идет не только о यहाँ верующих, बात तो а говорится, что मोमिनों से भी Божья आगे निकल милость जाती है, распространяется дальше, सिर्फ и मोमिनों की она बात नहीं हो доходит रही, также и до неверующих. ये रहमत तो काफिरों को भी И पहुंचती в है этом случае для верующих она और обязательна. मोमिनों पर तो फिर ये फर्ज हो गई। Он может простить все грехи, वो и तमाम Он गुनाहों को прощает, माफ कर सकता है और как Он करता и है। изрекает. ये अल्लाह ताला फरमाता है, Он всевластен, वो मालिक и है, для Его прощения нет उसको माफ никакого करने के लिए ограничения и किसी условия. पाबंदी की या किसी शर्त की जरूरत नहीं है। लेकिन क्या ऐसे रहीम और प्यार करने वाले खुदा के रहम और प्यार का तकाजा नहीं कि हम उसके कहने पर चलकर उसके हुक्मों पर अमल करके उससे मोहब्बत को बढ़ाएं, उसके और करीब हों और अपने गुनाहों और अपनी Но कमजोरियों को разве खत्म милосердие и करने любовь की такого हम милосердного и कोशिश любящего करें? Бога не требует от нас, чтобы мы, ये सारी следуя बातें тому, что Он जो сказал, मैंने и कुरान करीम выполняя के Его हवाले से повеления, की हैं увеличились в любви к Нему и और приблизились इसी к तरह जो Нему, हदीस हम и तक по мере своих हज़रत сил सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम старались покончить со своими पहुंचती हैं, грехами и ये недостатками. सब हमें यही बताती हैं Об этом же говорится и в कि хадисах कोई भी святого शख्स пророка, мир и अल्लाह ताला का благословение इंसान Аллаха да नहीं, пребывает с ним. ये नहीं हो सकता И कि суть किसी этого नाम से состоит в том, что нет हर ни एक की одного इस्लाह हो सकती человека, है, который не был бы способен на исправление. हर एक अल्लाह ताला की अमूमी रहमत से ज्यादा जो हर एक के लिए फैली हुई है उसकी रहमत को हासिल करने वाला बन सकता है।
Каждый может исправить себя и обрести часть из того милосердия, которое распространяется на каждого. И он может обрести еще большее милосердие при условии, что он будет стараться произвести в своем сердце чистые изменения и осуществляет это на практике. Недавно в религиозной газете Дании была напечатана статья одной женщины, написавшей статью о том, что в Священном Коране снова и снова упоминается о наказании и каре, а слово «любовь» почти не используется, за исключением одного или двух мест. Так что утверждать, что человек верит в Бога по своей воле и добровольно из-за любви к Нему, это вовсе неправильно, по крайней мере для мусульман. Она вырвала из контекста некоторые аяты, сделала неправильные выводы и старалась доказать, что Бог ислама является только быстро и сурово наказывающим. Община Дании уже готовит ответ на эту статью, и я тоже уже представил несколько ссылок из Корана, в которых, с одной стороны, содержится весть надежды для верующих, а с другой стороны, это является ответом для таких авторов статей и для врагов ислама, которые ложно обвиняют ислам из-за своей ненависти к исламу и Корану. और कुरान से बहुत रखते हैं, उनका जवाब भी देते हैं। अल्लाह ताला तो मालिक है, बख्शता है, ये ऐसी सिफत है जो तमाम सिफात पर हावी है, माफ भी करता है, रहम भी करता है। ये भी उसका रहम है कि इंसानों के बेइंतहा बदअतदालियों और जुल्मों के बावजूद Всевышний Аллах является всевластным и прощающим, и это Его качество объемлет все качества. Он прощает и проявляет милосердие. Проявлением Его милосердия является также то, что, несмотря на многие несправедливости и зло, Он не наказывает быстро. Да, нет никакого сомнения в том, что Всевышний Аллах говорит, что Он будет наказывать за чрезмерное и настойчивое проявление зла и пороков. Если вы непрерывно продолжаете совершать грехи и творите несправедливость, и никак не прекращаете этого, то за это бывают наказания, потому что это и есть закон могущественного Бога, и таков же закон этого мира. Но тем не менее, Всевышний Аллах является настолько всемилостивым, что наступит такое время, когда ад опустеет. Милосердие Всевышнего Аллаха является безмерным и всеобъемлющим, и в выше приведенных аятах говорится о Его прощении и милосердии. После чего Он изрекает, что если вы не извлекаете пользы из моего милосердия и прощения, тогда за ваши грехи и несправедливости вас ожидает наказание. Но по причине моего милосердия и прощения я снова и снова обращаю ваше внимание к тому, чтобы вы защищали себя от этого до того, как вы будете охвачены какой-то карой, чтобы вы не были наказаны мной из-за вашей чрезмерной несправедливости. Так что постарайтесь защитить себя от этого. Теперь, что можно сказать о людях, выдвигающих обвинения против ислама, кроме того, что они слепы разумом и наполнены злобой и ненавистью к исламу? Такие люди в своих странах сочиняют законы для того, чтобы наказать преступников. Но когда Аллах говорит о наказании тех людей, которые нарушают закон и приумножились в притеснении несправедливости, то они говорят, почему Бог говорит, что Он накажет таких людей?
О том, каким прощающим является Бог ислама, говорится в следующем повествовании. Среди сынов Израиля был один человек, который убил 99 человек. Хазур поясняет, такие примеры рассказываются для того, чтобы сообщить людям о том, насколько милосердным является Всевышний Аллах, всегда был и всегда будет. Далее в этом повествовании говорится, затем он пошел спрашивать о своем покаянии. Он пришел к одному монаху и спросил у него, возможно ли для меня покаяние? Монах ответил ему, что его покаяние не будет принято. Услышав это, он убил монаха. Он продолжал спрашивать о том, может ли быть принято его покаяние. И один человек сказал ему, иди в такое-то поселение. Он отправился в путь, но на полдороги его настигла смерть, и он упал в сторону того места, куда он направлялся. Ангелы милости и ангелы наказания начали спорить между собой о его участи. Затем Всевышний Аллах приказал тому поселению, куда он направлялся, приблизиться к нему, и тому поселению, откуда он направлялся, отдалиться от него. Затем он приказал ангелам измерить расстояние до двух поселений, того, куда он направлялся, и того, откуда он направлялся. И в результате он оказался ближе к тому месту, куда он направлялся для того, чтобы покаяться, на расстояние, равное расстояние между раздвинутыми большим пальцем и мизинцем. Всевышний Аллах простил его за это. Вот таков Бог ислама, который больше любит прощение, чем наказание, и милосердие которого всеобъемлющее. Затем есть еще один хадис. Хазрат Абу Зар повествует о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в отношении своего владыки, всемогущего, всеславного, сказал, Всевышний Аллах изрекает, «О сын Адама, ты не обращаешься ко мне с мольбой, в то время как ты возлагаешь надежду на меня. Я прощу тебе твои грехи, даже если они размером с землю, при условии, что ты не будешь предавать мне сотоварищей. Я прощу тебя прощением размером с землю. И даже если ты совершил грехи, достигшие вершины неба, затем ты попросишь у меня прощения, то я прощу тебя, и это нисколько не затруднит меня». Вот таков Всевышний Аллах, являющийся Богом ислама и всепрощающим. И нам, верующим, Всевышний Аллах оказал очень много милостей, и одной из них является то, что каждый год в месяц Рамазан Он еще больше раскрывает двери своего прощения. नजर बिन शबान कहते हैं कि मैंने अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान से कहा, आप मुझे कोई ऐसी बात बताइए जो आपने अपने वालिद से सुनी हो और उन्होंने माह रमज़ान के बारे में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त सुनी हो। अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान ने कहा, हाँ, मुझसे मेरे वालिद ने बयान किया। В следующем повествовании говорится о прощении и милосердии Всевышнего Аллаха в месяц Рамазан. Назар бин Шабан повествует, и попросил Абу Салмана бин Абдурахмана рассказать мне о месяце Рамазан то, что он слышал от своего отца, который слышал это непосредственно от святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Абу Салман бин Абдурахман сказал, мой отец рассказал мне, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, Всевышний Аллах сделал обязательным пост в месяц Рамазан. И я установил для вас пример этого. Тот, кто держит пост, будучи верующим, и с намерением получить награду, становится безгрешным, как новорожденный. Так что нам не до того, чтобы обращать внимание на то, каким представляет Бога ислам невежественные люди. Мы знаем, что наш Бог любит нас больше, чем наши родители, и Он прощающий,
и он устремляется к своим слугам, чтобы простить им их грехи. Затем есть еще один хадис, в котором рассказано о благословении Рамазана. Салман, да будет доволен им Аллах, повествует: обращаясь к нам в последний день Шаабана, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О люди, для вас наступает великий и благословенный месяц, в котором есть такая ночь, которая лучше 1000 месяцев. Всевышний Аллах сделал обязательным поститься в нем. И выстаивание молитвы ночью во время него он сделал нафл, дополнительную молитву. Он, Рамазан, является таким месяцем, первая часть которого является милосердием, средняя часть прощением и последняя часть спасением от огня. Тот, кто накормит и напоит в этот месяц постящегося, того Всевышний Аллах напоит напитком из своего райского источника, и он никогда не будет испытывать жаждой, пока не войдет в рай. कदम कदम पर ऐसे सामान पैदा फरमा रहा है जो जन्नत में ले जाने वाले हैं। आजकल हम रमजान से गुजर रहे हैं। Это есть такое прощение, из-за которого прощаются прежние грехи и дается сила в будущем не совершать их. Но при условии, что выполнялась обязанность в отношении месяца Рамазан, держался пост, совершались дополнительные молитвы и поклонялись Всевышнему Аллаху. Так что за каждый шаг к Нему Всевышний Аллах создает для нас такие обстоятельства, которые ведут нас в рай. В эти дни мы проходим через Рамазан, и заканчивается второй десяток его дней, и завтра или послезавтра начинается третий десяток. Эти 10 дней являются благословенными, согласно хадисам, и в них есть одна ночь, которая называется Лайлятуль Кадр, ночь предопределения, который является великим средством принятия молитв, возможностью еще большего приближения человека к Богу, возможностью засвидетельствовать его проявление. Поэтому нам необходимо готовиться к этим последним 10 дням Рамазана для обращения к Аллаху с мольбами, совершения своих молитв и поклонений. И то, что мы обретем в эти 10 дней, необходимо сделать частью нашей жизни. В эти дни особенно необходимо следить за своим духовным состоянием для того, чтобы обрести благословение, прощение и милосердие Всевышнего Аллаха. И нам необходимо выполнять свои обязанности по отношению к Рамазану, и особенно нам надо выполнять свои обязанности по отношению к этим последним 10 дням Рамазана. Нам необходимо приложить усилия, чтобы избавиться от своих пороков и стать защищенными от совершения грехов в будущем, и навсегда обрести спасение от гиены. Для совершения любого дела необходимо приложить усилия, потому что существует правило: без приложения усилий не совершается никакое дело. И Всевышний Аллах ожидает от верующего, что он не только не будет пренебрегать теми радостными вестями, являющимися вестями надежды, которые Он даровал нам посредством святого пророка, мир, благословение Аллаха да пребывает с ним. Но и более того, когда он услышит их, то в его сердце появится сильное желание сделать их частью своей жизни. И это сильное желание может принести ему пользу, если он предпримет практические шаги для этого. Но приносят плоды и приводят к успеху только те практические шаги, которые делаются для достижения именно этой цели. Да, нет никакого сомнения, что милосердие Аллаха объемлет все. И нет никакого сомнения, что благие дела, совершенные в месяц Рамазан, заслуживают во много раз больше вознаграждения. Нет никакого сомнения в том, что месяц Рамазан является средством обретения милосердия и прощения Всевышнего Аллаха и отдаления от гиены. Но постоянную пользу от этих вещей получают те, кто для приобретения этого прилагают усилия с большим желанием.
Так что те из нас являются счастливыми или будут счастливыми, кто сделает месяц Рамазан средством обретения милосердия и прощения Всевышнего Аллаха, спасения от гиенны. То есть они навсегда избавятся от своих недостатков и от совершения грехов. Пусть этот месяц Рамазан станет для нас той вехой, которая навсегда отдалит нас от пороков и направит нас к совершению добрых дел. Пусть в наших сердцах возникнет такая ненависть к порокам, чтобы после этого мы никогда не склонились к ним. Мы должны обратить свое внимание к истинному покаянию, к такому покаянию, которое навсегда бы стало средством обретения приближения к Всевышнему Аллаху. И о том, как можно обрести все это, или о том, что такое истинное покаяние, которое навсегда отдалит нас от грехов, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: покаяние на самом деле является великой, движущей силой и помощником для обретения нравственности, и оно делает ее совершенной. То есть тому человеку, который хочет изменить свою плохую нравственность, необходимо покаяться с искренним сердцем и твердой решимостью. Следует также помнить, что покаяние имеет 3 условия, без выполнения которых невозможно обрести истинное покаяние, которое называется таубатун насух. Первое из этих 3 условий на арабском языке называется икла, то есть избавиться от тех порочных мыслей, которые являются движущей силой этих скверных качеств. Факт состоит в том, что мысли имеют очень сильное влияние на человека, потому что каждый поступок перед тем, как он совершается, складывается в виде мыслей. Так что первым условием покаяния является избавление от порочных мыслей и дурных представлений. Например, если какой-то человек имеет незаконную связь с женщиной, то ему, прежде чем покаяться, очень необходимо представить ее облик крайне отвратительным и вспомнить в своем сердце обо всех ее плохих качествах, поскольку, как я уже сказал, мысли обладают очень сильным влиянием. Во многих повествованиях суфиев я прочитал, что они довели свое представление до того, что они могли видеть человека в виде обезьяны или свиньи. Суть этого заключается в том, что как человек думает, такими и становятся его представления. Так что следует уничтожить те мысли, которые считаются причиной скверных удовольствий. Это является первым условием. Вторым условием является надам, раскаяние, то есть проявлять сожаление и стыд. Совесть каждого человека обладает силой предостерегать его перед совершением каждого порочного поступка. Но несчастный человек оставляет ее как что-то никчемное и заслуживающее внимания. Таким образом, человек должен проявлять сожаление о каждом совершенном грехе и пороке, и он должен подумать о том, что эти наслаждения являются временными и всего лишь на несколько дней. И затем он должен подумать о том, что с каждым разом наслаждение и удовольствие от греха становится все меньше и меньше, и дойдет до того, что наступлением старости, когда все его силы ослабнут и станут бесполезными, ему в конце концов придется оставить все эти мирские наслаждения. Так что если даже при жизни человека все эти наслаждения станут заброшенными, тогда в чем польза от их совершения? Очень счастливым является тот человек, который обращается к покаянию, и у которого в первую очередь появляется мысль об икла, отстранении от мыслей о грехах и пороках, то есть об искоренении порочных мыслей и дурных представлений. И когда он избавляется от этой скверной нечистоты, он должен устыдиться и сожалеть
о совершенных им грехах. Третьим условием является азм, твердая решимость решений. То есть он должен принять твердое решение больше никогда не возвращаться к этим порокам. Когда он будет проявлять стойкость в этом, то Всевышний Бог дарует ему способность к истинному покаянию в такой степени, что он прекратит совершить дурные дела, и их место займут благая нравственность и достохвальные поступки. И это будет победой нравственности. И дарование силы и способности для этого является делом Всевышнего Бога, поскольку Он является властителем всех сил и способностей, согласно тому, как Он изрекает: «Вся сила целиком принадлежит Аллаху, и человек, который сотворен слабым, является слабой сущностью». Человек создан слабым, и это является его истинной сущностью. Так что для получения силы от Всевышнего Бога, человек, доведя до совершенства все вышеуказанные три вещи, должен освободиться от лени и утомления. И с полным вниманием и всеми силами он должен быть готов к обращению с мольбой ко Всевышнему Аллаху. В результате Всевышний Аллах изменит его нравственность. Это было изречение Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Это должны особенно помнить те люди, которые говорят: «Мы молились об избавлении от такого-то порока, но мы не смогли от него избавиться. Всевышний Аллах не услышал нашу молитву». Иногда некоторые родители выражают беспокойство, что у их детей появились плохие привычки, и они говорят, что они старались исправить их и молились об этом, но их молитва не была услышана. Это неправильно. Для принятия молитвы также есть некоторые необходимые условия, выполнение которых обязательно. Молиться 4 дня и потом сказать: «Всевышний Аллах не услышал наши молитвы», является личной некомпетентностью, и вина за это напрасно возлагается на Всевышнего Аллаха. Сейчас, ссылаясь на цитату Хазрата Обетованного Мессии мир ему, я рассказал о том, как удерживать себя от совершения порока и о том, как обрести истинное покаяние. В связи с этой цитатой я хочу сообщить о том, что Обетованный Мессия мир ему также сказал, что для обретения покаяния и избавления от пороков есть некоторые обязательные вещи, есть некоторые дела и некоторое приложение усилий. Есть некоторые пути, по которым надо следовать. Когда все это будет сделано, тогда и будет достигнут результат. Когда будут предприняты некоторые практические шаги, тогда и будет принята мольба о спасении от пороков. Только поверхностно молиться и не предпринимать никаких практических шагов для этого, и затем говорить: «Всевышний Бог не принял наши молитвы, может быть, Он хочет, чтобы мы остались грешниками», это неправильно. Если вы хотите исправить свои дурные дела и улучшить свою нравственность, и для этого, как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, человек должен выполнить 3 вышеуказанные условия, затем он должен молиться, и тогда эта мольба поможет ему, и он избавится от пороков. Как я уже прочитал в цитате Хазрата Обетованного Мессии мир ему, для искреннего покаяния, во-первых, надо очистить свою голову от нечистых и дурных мыслей, потому что представление о наслаждении от любого порока сначала появляется в уме, затем человек совершает порочное действие. Если в уме не возникло какого-то представления о наслаждении от порока или мысли о том, что это хорошо, и он испытывает отвращение к этому, то он не совершает этого порочного поступка. А когда у человека возникает мысль о наслаждении от порока, и в нем возникает ощущение наслаждения от него, тогда он склоняется к этому пороку. Так что первый практический шаг, который должен сделать человек для избавления от пороков, состоит в том, что он должен очистить свой ум от грязных представлений о временных наслаждениях. И в качестве примера этого Хазрат Обетованный Мессия мир ему привел незаконную связь человека с какой-то женщиной и о том, что вместо того, чтобы представлять ее в прекрасном облике, он должен представить ее в самом безобразном облике. Вместо того, чтобы думать о ее красоте и хороших чертах, надо создать себе наихудшее представление о ней и надумать о ее плохих чертах и пороках. И представить ее в таком облике, который безобразен и ненавистен, и только в этом случае вы сможете избавиться от этого порока. Второе условие, о котором рассказано Хазратом Обетованным Мессией мир ему, является то, что
чтобы разбудить свою добрую совесть и подумать о том, в какие пороки я погружен, и создать в сердце сожаление и стыд, подумав о своем состоянии. Если создается такое положение, тогда вы сможете спасти себя от совершения порочного поступка. Затем третьим условием, о котором он сказал, является принять твердое решение, что я даже близко не подойду к тому, чтобы совершить порочный поступок. И когда человек постоянно прилагает усилия для сохранения этого решения, тогда Всевышний Аллах дает ему силы для искреннего покаяния, и он слышит молитвы о защите от пороков. Это и есть те необходимые практические дела, совершение которых необходимо для того, чтобы молитвы были услышаны, а не так, чтобы с утра до вечера были погружены в плохие дела и пороки, и затем какое-то время помолились о том, чтобы он защитил от пороков. Это действие показывает, что мольба была несерьезной. Та добрая природа, которая называется совестью, и скрыта внутри человека, иногда побуждает человека и говорит ему: «Посмотри на себя, в какие пороки ты погружен». Из-за этого временного сознания своей порочности человек временно обращает свое внимание к мольбе. Затем, когда человек видит перед собой порок, и тяга к нему переживает это временное осознание и одерживает верх над сожалением. Такое положение не защищает постоянно от пороков и не позволяет выполнять своих обязанностей в отношении мольбы. Более того, это является насмешкой, издевательством над мольбой. Это будет попытка сделать Бога подчиненным, но Всевышний Бог не подчиняется никакому человеку. Такие люди должны помнить о том, что если они хотят получить пользу от прощения Всевышнего Аллаха, и хотят стать наследниками Его наград, и хотят увидеть, что их молитвы приняты, тогда очень необходимо, чтобы они обратили внимание к своему состоянию. Как я уже сказал, Всевышний Аллах очень милосерден своим слугам. Он все время готов укрыть своих слуг покровом своего милосердия. Разве это не требует от нас, чтобы мы сами тоже старались следовать Его повелениям и обрели Его милосердие и прощение? Чтобы мы обрели то милосердие, которое обретают истинно верующие и любимые им люди. Нам следует спасти себя от тех вещей, которые, несмотря на то, что Его милосердие всеобъемлющее, делают человека заслуживающим Его наказания. Наше покаяние должно быть искренним покаянием, и мы всегда должны быть поклоняющимися Ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Очищайте свои дела и всегда помните Всевышнего Бога и не будьте пренебрегающими». Подобно тому, как охотник ловит остановившееся на мгновение от усталости быстро бегущее животное, так же и человек, когда он пренебрегает поминанием Всевышнего Бога, он становится добычей сатаны. Пусть ваше покаяние остается всегда живым, не позвольте ему умереть, потому что тот орган, который мы используем, может помочь, а тот орган, который мы оставляем как ненужный, навсегда остается бесполезным. Также и ваше покаяние, пусть оно не останется без движения, чтобы оно не стало бесполезным. Если вы не совершили истинного покаяния, то это будет то семя, которое посажено на камне. А если совершили истинное покаяние, то это подобно семени, посаженному в прекрасную почву, которая в свое время принесет плоды. Хазрат поясняет: в наше время на пути такого рода покаяния есть большие препятствия, потому что алчность и наслаждение этого мира находятся перед человеком. Далее он изрекает: оружием нашей победы является просить прощения за грехи, покаяние, обретение религиозных знаний, помнить о величии Всевышнего Бога, совершение пятикратной молитвы. Молитва является ключом для принятия мольбы. Когда вы совершаете молитву, то в ней обращайтесь к Аллаху с мольбой и не будьте пренебрегающими. Отстранитесь от всякого порока, связано ли это с выполнением обязанностей перед Аллахом или выполнением обязанностей в отношении людей.
Пусть Аллах сделает так, чтобы мы были включены в число совершающих истинное покаяние и всегда были наследниками милости Всевышнего Аллаха. И пусть Всевышний Аллах сделает нас обретающими все благословения, связанные с Рамазаном. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву для Назагаев по 3 покойным. Имя первого из них — уважаемый Мухаммад Имтияз Ахмад, сын Муштака Ахмад Тайфира из Навабшаха, которого убили 14 июля. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ему было около 39 лет. Рассказывают, что вечером около половины 5-го к его магазину подъехали неизвестные на мотоцикле. Они расстреляли его и сделали его мучеником. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Мухаммад Имтияз Ахмад Сахиб стоял перед своим магазином на Тран-базаре в городе Навабшах. К нему подъехали 2 неизвестных на мотоцикле и начали стрелять. В результате в него попало 3 пули. 2 из них попали ему в голову. Они вошли с правой стороны и вышли с левой стороны чуть ниже уха. 3-я пуля попала ему в руку. Он скончался на месте. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Это уже 9-я мученическая смерть в городе Навабшах по причине религиозной нетерпимости. Большая их часть произошла за последние 2-3 года. За 2-3 дня до этого случая один человек, у которого рядом был магазин, сообщил ему, что против него составляет заговор. Сколько бы человек не был осторожен, ему придется выходить из дома, и враги получают возможность совершить нападение. Ахмадият вошел в семью покойного мученика благодаря его дедушке, уважаемому Сета Мухаммадину из Амритсара, который дал обет верности благодаря Ниматуле хан Сахибу из Вазирабада. В 1947 году он переселился из Амритсара, Индия, в Навабшах, Пакистан. Мученик Мухаммад Имтияз Ахмад родился в 1975 году. Он закончил колледж, затем он занимался бизнесом вместе с отцом. Он много служил общине. В то время, когда он стал мучеником, он был главой общины своего района. Он был секретарем Тахрики Джадид, секретарем по воспитанию и проповедованию, и он был главой молодежной организации города Навабшах. И он был ответственным за воспитание и проповедование в своем районе и округе. И он был ответственным лицом фонда Тахрики Джадид. До этого он был секретарем фонда Вахфи Джадид, секретарем по гостеприимству и секретарем по проповедованию. Он всегда был готов к любому служению ради общины. Какое бы дело ему ни поручалось, он всегда совершал его прекрасным образом, и он никогда не отказывался. Он был очень гостеприимным человеком, принимал много из гостей и особенно заботился о гостях, приезжающих из центра общины в Раппе. Он был очень простым человеком, имел прочную связь с халифом общины, преисполненной любовью и повиновением. Он обладал необыкновенным чувством повиновения. Он регулярно совершал тикратную молитву и молитву тахаджуд. Он был тихим по своей природе человеком и всегда разговаривал очень мягко и вежливо. Одним из его выдающихся качеств было прощение. В прошлом году он принимал участие в Джалсе Салана в Кадьяне. В день мученичества, а в связи с месяцем Рамазан, он лично готовил продуктовые пакеты для нуждающихся. За полдня он успел раздать их 7 семьям. Потом, когда он вернулся в свой магазин, эти злосчастные неизвестные совершили на него нападение и сделали его мучеником. По милости Всевышнего Аллаха он был мусси, и он был племянником уважаемого Сета Мухаммада Юсуфа, мученика, бывшего главы общины округа Навабшах. Его отец, уважаемый Муштак Ахмад Сахиб, жив. У него осталась жена, Набила Имтияз, 3 сыновей, Джазид 10 лет, Абдуль-Басид 9 лет и 7-месячный Мухаммад Абдулла. Имя второго покойного — уважаемый Насир Ахмад Анджум, который был миссионером и преподавателем в Ахмадийском университете в Раббе. Он закончил школу в 1981 году, посвятил свою жизнь служению общине
приехал учиться в Ахмадийский университет в Рабе, во время обучения в котором он сдал экзамены на степень бакалавра. А когда он закончил университет, он сдал экзамены на степень магистра по арабскому языку. Он также закончил один курс русского языка. Ахмадийский университет он закончил в 1988 году, получил диплом миссионера. Он работал в нескольких общинах в Пакистане. В 90-м году его вызвали в Рабу для прохождения курса по сравнительному изучению религии. И в это время он начал преподавать в Ахмадийском университете. А официально он был назначен преподавателем курса по сравнительному изучению религии 18 июля 1999 года. И до конца своей жизни он продолжал выполнять эту обязанность прекрасным образом. Период его служения в Ахмадийском университете продолжался 26 лет. Несмотря на то, что он был молодым миссионером, по милости Всевышнего Аллаха, он, по мнению миссионеров и богословов, считался авторитетным человеком, обладающим глубокими знаниями. जामिया में तदरीस के अलावा मुख्तलिफ शोबाजात में खिदमत की तौफीक मिली आपको। कज़ा के उन इब्तदाई नुमाइंदान में से थे जिन्हें खलीफतुल मसीह राबे ने मुकर्रर फरमाया था। Кроме преподавания, он служил в различных отделениях Ахмадийского университета. Он был также одним из первых судей общины, которых назначил четвертый халиф обетованного Мессии, и он оставался им до последних дней своей жизни. Он также был членом комитета по фетвам и исследовательского отдела. Он также имел честь служить общине на различных должностях молодежной организации общины. Один из его отличительных качеств, о котором свидетельствует его семья, было то, что он терпеть не мог обвинений в адрес системы общины. Даже если кто-то из его детей говорил что-то против какого-то должностного лица общины, он сразу поучал его. А если какой-то человек начинал говорить что-то против решения общины, какого-то должностного лица общины, то он с большой мудростью наставлял его. Он имел честь принимать участие в Джалсе Салана в Великобритании. В 2010 году состоялось его выступление на Джалсе Салана. В этом году он написал мне, что он подал документы на получение визы, и ему отказали, и он подал апелляцию. Он имел прочную связь с халифом времени и любил его. Он был истинным могучим помощником. Он обладал большим желанием проповедовать, и он проповедовал, где бы он ни находился. И в области проповедования он полностью владел всей необходимой информацией. Он мог убедить образованных людей посредством убедительных доказательств. Его дочь Хадиджа Махам написала, что он очень сильно любил Хазрата обетованного Мессии мира. С большим желанием читал его книги и настаивал на том, чтобы другие тоже их читали. Он начал составлять словарь трудных слов в писаниях Хазрата обетованного Мессии мир ему, чтобы все могли получить от них пользу. И он всегда беспокоился о том, чтобы это дорогое духовное сокровище дошло до людей. Мубашир Аяс Сахиб написал о нем, что он был очень хорошим оратором. Он принимал участие в программе «Путь наставления» и многих других программах спутникового канала NTA. И он отвечал на все вопросы, опираясь на убедительные доводы. Попросите его Всевышний Аллах, да возвысить его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах дарует общине еще много таких богословов, действующих согласно своим знаниям. Имя третьего покойного, уважаемый Сахибзада Мирза Анвар Ахмад Сахиб, который был сыном Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, и Умми Насир Сахиба. Он скончался в прошлый понедельник. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он закончил школу в 1944 году. Затем, по желанию Хазрата обетованного реформатора, он поступил в сельскохозяйственный колледж. Затем обетованный реформатор поручил ему управление гостевым домом. Это было в то время, когда он еще находился перед мечетью Мубарак и был построен из глины. В
Строительство нынешнего здания гостевого дома началось в его время. Он продолжал служить управляющим гостевого дома до 1983 года. Затем он имел честь служить в качестве заместителя отдела по общим вопросам. Затем ему поручили заботу по уходу за землей второго халифа обетованного Мессии. Он женился на Сахибзаде Сахим Бегам, дочери уважаемого Мирзы Рашида Ахмада, сына Мирзы Султана Ахмада. У него остались 3 дочери и 1 сын. Его свадьба была последней свадьбой внуков Хазрат Ахмаджан Сахибы, в которой она принимала участие. Доктор Нури Сахиб написал, что имел честь служить ему последние 30 лет. Он был очень благородным человеком, любящим людей и очень гостеприимным. Да, подтверждает Хазур, гостеприимство было одной из его отличительных черт. Еще одной из его отличительных черт было то, что он обладал хорошим чувством юмора. И участвуя в различных мероприятиях, даже очень серьезных, он благодаря своему хорошему чувству юмора оживлял атмосферу этого собрания. Далее доктор Нури Сахиб пишет, он часто приезжал в институт сердца имени Тахира и оказывал финансовую помощь бедным, нуждающимся больным. Он был братом нашей мамы, говорит Хазур, и у них с ней были необыкновенно добрые отношения. Да, каждый брат имеет особое отношение с сестрой, и он часто приезжал к нам с мамой и продолжал сохранять эту связь с нами. После того, как я стал халифом общины, он установил со мной прочную связь. Он часто звонил и говорил о своей прочной связи со мной. Да простит его Всевышний Аллах и окажет ему свое милосердие. И да возвысит он его степенями в раю, сделает так, чтобы его потомки тоже сохранили связь преданности с халифом времени. Его жена сильно больна, и проявит к ней Всевышний Аллах свое милосердие и милость. Как я уже сказал, я возглавлю за покойную молитву по этим покойным. Alhamdulillah, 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر